Уважаемые присутствующие, уважаемые спортсмены, тренеры, разрешите от лица Федерации Легкой города Киева и тех федераций, которые входят в Совет Федерации города Киева, еще раз вас поздравить с весомыми успехами и пожелать дальнейшего процветания на мире спорта и вообще просто жизни. Уважаемый Виталий Владимирович, мы перед тем, как идти на это поздравление Совет Федерации, собрались между собой, очертили какой-то круг вопросов, и Совет Федерации мне тут поручено их озвучить, с тем, что когда мы вас пойдем поздравлять с очередными избраниями на пост Киевского городского головы, мы могли их уже перевести в практическое Конечно же, то, о чем бы мы хотели поговорить, это прежде всего попросить вас о том, чтобы в следующем уже году мы могли с вами встречаться раз-полтора-два месяца с совершенно конструктивными конкретными вопросами, среди которых могло бы быть прежде всего это весомое награждение тех спортсменов, которые достигли результата. Вот здесь у нас сидит Жан Галинюк, чемпион мира, здесь у нас чемпион мира Павел Тимошенко. Это Жан Галинюк, киевский парень, который проживает на 16 квадратных метров, лет, наверное, уже 15 стоит на расширение там, жилищной площади, проживает в Я полагаю, что молодому парню в 25 лет было бы неплохо получить квартиру, равно как и Паша который своими там, Своей тяжелой работой, программной платежам, тяжелым трудом, право на эту квартиру заработали. где их взять? Может, попросим Киеву расстроить, может быть, попросим компанию ТМН, которая нанесла большой ущерб киевскому спорту, отщепнула от Верхнего поля Института физкультуры на лабораторном переулке, обитательский сектор. Поэтому мы полагаем, что она к киевскому спорту должна, а не только прокуратура, которая Также хотел бы обратить ваше внимание на то, что три назад решением сессии Киевсовета было принято решение об отделении земли тем спортсменам, которые показали хорошие результаты на Олимпийских играх в Лондоне. Ну, в силу там совершенно разных обстоятельств, Майдан, меня власть и так далее, и так далее, и этот вопрос завис. Мы ну, попросили вас чтобы при последующей нашей встрече вернуться к этому вопросу и достойно наградить тех людей, кто эту землю, там тренера, спортсмены, заслужил своим тяжелейшим трудом. Потому что скоро будет Олимпиада э, в Рио, появятся следующие ребята. просто земли стук может не хватить. <звы> В этом направлении вы делаете много, за это вам большое спасибо. Вот, и мы э, с пониманием относимся к тому, что тяжелейшее время, и вы с большим трудом, но очень сильно, сильно и уверенно открываете спортивные площадки. Но есть в городе Киеве несколько знаковых объектов, на которые попросили э, вас обратить внимание. Это, прежде всего, закончить реконструкцию стадиона «Пионер». Это построить новый стадион, э, вернее, реконструировать тот, который там исторически всегда был на в Березняках на бульваре Давыдова, выделена вами, и мы крайне вам за это признательны, в школе высшего спортивного мастерства, что на отличие земля под строительство стадиона, под его реконструкцию, просили бы уделить этому вниманию, равно как и вторую очередь или стратегического манера. Также мы знаем, что вы активно очень тренируетесь на Трухановом острове, вы видите Матвеевский залив каждый день. Просили бы вас посмотреть также то, чтобы реконструировать там и возобновить всесоюзного, тогда еще значения великолепного. Базовый Великолепный водный стадион в Матвейском заливе. там планы, есть, вы их знаете. Будем вас спросить об этом при наших регулярных встречах. Также серьезный вопрос, который мы хотели бы обсудить, это о таком вот, знаете, направлении, которое в мэрии летает давно, но, наверное, просто не дошли руки. Это спонсорство федерации. О чем идет речь? Когда-то было угодно, чтобы все спортивные группы или спортивные федерации были прикреплены к серьезным киевским предприятиям. Зона завод, маяк, уливая федерацию такую, там, завод там, электрон, еще чего нибудь На сегодняшний день в Киеве есть серьезные застройщики, которые приносят ну, много хорошего городу, и город им всегда помогает. Было бы неплохо, если бы, предположим, федерация бокса занимался Киев Ростовой, федерация легкой атлетики, там, жить в То есть серьезные киевские коммунальные корпорации, и тогда бы у нас не было таких вопросов, как у нас сегодня есть Жанна, там, и Спаша, по поводу квартиры. Я думаю, оно бы решалось автоматически, и мы бы значительно облегчили участь всех киевских спортсменов. Ну и там есть еще большое количество разных там вопросов, связанных с арендой, связанных там с отделением управления спорта, от, э, департамента образования и так далее. Мы не хотели бы сегодня в этот праздничный день, и учитывая то, что скоро выборы, и вы должны подтвердить свой высокий класс и статус, занимать ваше внимание, а после вас сразу после вашего избрания встретиться с нами для конструктивного разговора. Благодарю за внимание.